Салют, ты на канале Душевный путь. Фильм «Воин ветра» 2004 рассказывает о Масутацу Аяма. Основатель карате Кёкусинкай – это не просто биографическая лента, а глубокая история о смысле жизни через путь войны, борьбы и самопознания. Борьба как суть жизни. Фильм показывает, что жизнь – это не постоянная борьба. Аяма не ищет легкого пути, а осознанно выбирает страдания, тренировки и поединки. Он понимает, что человек становится сильнее, преодолевая себя, а не других. Это отражает философию бусидо и стойкость перед жизненными трудностями. Природа как учитель. Аяма уходит в горы, чтобы постичь свое искусство. Природа здесь не просто фон, а символ гармонии и чистоты. Она учит его терпению, силе и пониманию себя. В реальной жизни это напоминает, что иногда нужно уйти от суеты, чтобы найти свой путь. Честь и верность принципам. Когда Аяма сталкивается с грязными бойцовскими схемами и несправедливостью, он не идет на компромисс. Он живет по своим принципам, даже если это означает одиночество и лишение. Это подчеркивает идею, что жизнь имеет смысл только тогда, когда ты верен себе. Преодоление себя – ключ к свободе. Самый главный враг Аямы не соперники, а его собственные слабости и страхи. Фильм показывает, что настоящая победа – это победа над собой. Именно это делает его по-настоящему свободным. Вывод: «Воин ветра» изображает жизнь как самопознание, борьбы и верности принципам. Он напоминает, что смысл жизни не в славе или деньгах, а в преодолении себя и следовании своему пути. Всем благ!